Сегодня Международный день танца. 1884 год. Оксфордский университет разрешил допускать женщин студентов к экзаменам. А в 1931 в СССР проведена первая опытная передача. В этот день родились Булгаков Афанасий Иванович и Гагарин Григорий. Шутка дня! Плохой баскетболист и на своей свадьбе попал в кольцо с третьего раза. В Великобритании в 2001 году Министерство обороны разрешило менять пол своим военнослужащим. Факт дня. Мускатный орех достаточно ядовит, если вводить его внутривенно. Погода просто дождь. Что сегодня, что завтра, что послезавтра. Танцуйте под дождем и наслаждайтесь жизнью. Хорошего вам дня! А ты не утихал?